하고 시작하겠습니다. Начнем с молитвы. 하나님, 이번 주에 새생명, 새생활 강의를 통해 복음을 더 깊이 알고 복음이 각인되는 시간 되게 하여 주옵소서. Бог сделал так, чтобы на этой неделе через лекции по теме новая жизнедеятельность» мы еще больше и глубже познавали благую весть и запечатлевали, укореняли ее в себе. 오늘부터 금요일까지 이 모든 시간에 하나님이 함께 하시며 또 인도하시며 역사하여 주옵소서. Начиная с сегодняшнего дня и до конца последних лекций, ты пребывай вместе с нами, управляй нами и также производи свое действие. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 예, 반갑습니다. 이번 주에 그 새생명, 새생활이란 주제로 같이 말씀 나눌 이은성 목사입니다. Рад вас видеть на этой неделе. Мы будем слушать лекции по теме новая жизнедеятельность». Меня зовут пастор Илнсон. 오늘부터 3일 동안 새생명, 새생활 내용을 통해서 복음의 풍성한 은혜가 있고 또 복음에 대한 더 깊은 이해가 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы через эти лекции по теме новая жизнедеятельность» на вас сошла обильная благодать, чтобы вы еще глубже начали понимать благую весть. 첫 번째 시간 제목은 구원의 길입니다. Тема первой лекции– это «Путь спасения», «Новая жизнь». 자, 첫 번째로 원래 인간입니다. Это путь спасения, и первый пункт говорится о первоначальном человеке. 원래 인간은 하나님의 형상대로 창조되었습니다. Изначально человек был сотворен по Божьему образу. 창세기 1장 27절에 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 Бытие 1:27 говорится, что Бог сотворил человека по своему образу. Бог сотворил мужчину и женщину. 모든 동물과 식물은 하나님의 말씀으로 창조되었지만 인간만 하나님의 형상대로 창조되었습니다. Все животные, растения также были сотворены по слову Бога, но только человек был сотворен по Божьему образу. 하나님은 하나님의 형상을 가진 인간에게 세상을 다스리고 정복하는 축복을 주셨습니다. Человеку, которого Бог сотворил по своему образу, то есть по Божьему образу, Бог дал благословение плодиться, управлять, владычествовать землей. 그래서 원래 인간은 하나님의 형상대로 창조되었고 하나님의 축복을 받은 자가 되었습니다. Поэтому первоначальный человек был сотворен по Божьему образу, и первоначально он был сотворен таким, что получал Божье благословение. 하나님의 형상대로 창조되었단 말은 그리스도의 생명을 가진 자란 뜻입니다. Что значит имел Божий образ? Это значит, что в нем была жизнь Христа. 고린도후서 4장 4절에 보면 그리스도는 하나님의 형상이라 그랬습니다. 2 Коринфянам 4:4 говорится, что Христос– это образ Божий. 골로새서 1장 15절에도 그리스도는 보이지 않는 하나님의 형상이라 그랬습니다. Также Колоссянам 1:15 говорится, что Христос– это образ, живой образ Бога невидимого. 저와 여러분들은 하나님의 형상을 회복한 자들입니다. В нас с вами уже восстановился Божий образ. 이는 그리스도의 생명을 가진 자가 되었다는 뜻입니다. Что это означает? Это означает, что в нас с вами есть жизнь Христа. 그리고 세상을 다스리고 정복하는 축복은 세계복음화의 사명을 가진 자가 되었다는 뜻입니다. И также Бог дал благословение обладать, владычествовать этим миром. Это значит, что Бог дал нам призвание совершать евангелизацию мира. 구원받은 우리는 원래 인간인 창세기 1장 27절과 28절을 회복한 자들입니다.
Получается, что спасенные люди– это люди, которые восстановили первоначальный образ благословения Бытие 1, 27, 28. 하나님은 구원받은 우리에게 두 가지를 회복시켜 주셨는데 그게 바로 생명과 사명입니다. В спасенных Бог восстановил две вещи– это жизнь и призвание. 생명은 그리스도고 사명은 세계복음화입니다. Жизнь– это Христос, а призвание– это всемирная евангелизация. 그래서 우리는 이 두 가지에 일심 전심 지속해야 됩니다. И поэтому за эти две вещи мы должны держаться с единым сердцем, с полным сердцем и с постоянством. 그리스도와 세계복음화는 하나님의 절대 언약입니다. Христос и всемирная евангелизация– это Божий абсолютный завет. 그래서 그리스도와 세계복음화가 여러분들의 평생 언약 되기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы Христос и всемирная евангелизация стали заветом вашей жизни. 자, 근데 두 번째로 이러한 인간에게 문제가 생겼습니다. И второе, к такому человеку пришла проблема. 하나님께서 에덴 동산에서 자유를 누리는 조건으로 창세기 2장 17절에 선과 악을 알게 하는 나무의 실과를 먹지 말라는 행위의 언약을 주셨습니다. В Эдемском саду Бог дал человеку свободу воли. И также в Бытие 2:17 Бог дал завет дел. Это Бог сказал, чтобы не ели плоды с дерева познания добра и зла. 그 언약은 하나님과 아담 사이에 곧 하나님과 인간과 맺으신 언약입니다. Это завет, который был заключен между Богом и Адамом, то есть между Богом и человеком. 이 언약을 지키는 조건 안에서 모든 자유를 누릴 수 있는 것입니다. При условии, что человек будет сохранять, соблюдать этот завет, человек мог наслаждаться всем, что было в этом саду. 그러나 창세기 3장 1절에서 6절에 보면 아담과 하와가 그 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹고 하나님을 떠난 존재가 되었습니다. Но в Бытие 3:1-6 говорится, что человек, то есть Адам с Евой, съели плоды с дерева познания добра и зла и отделились от Бога. 그 이후로 아담의 후손인 모든 인간은 태어날 때부터 하나님을 떠난 존재가 되었습니다. И после этого все потомки, которые рождались, были людьми, которые находились на расстоянии с Богом, то есть были отделены от Бога. 로마서 3장 23절에 보면 하나님을 떠난 인간은 죄 가운데 빠지게 되었습니다. К Римлянам 3:23 человек, который отделился от Бога, находится во грехах. 잘난 사람도 또 실력 있는 사람도 착한 사람도 하나님 보시기에는 모두가 죄인인 것입니다. И добрые люди, и выдающиеся люди. На Божий взгляд, все люди, которые отделились от Бога, это грешники. 요한복음 8장 44절에 그러한 인간은 마귀의 자녀가 되었습니다. А Дана 8:44 такой человек является чадом дьявола. 마귀의 자녀가 된 인간은 마귀의 권세 아래서 불행하고 고통스러운 인생을 살게 되었습니다. А человек, который живет под управлением дьявола, то есть является чадом дьявола, живет в несчастьях, живет в страданиях. 이처럼 하나님을 떠나고 죄 가운데 빠지고 마귀의 자녀된 이 세 가지를 모든 문제의 원인인 근본 문제라고 합니다. Таким образом, отделение человека от Бога, нахождение человека во грехах и под властью дьявола, это есть начало всех проблем, то есть это есть основная коренная проблема человека. 이 근본 문제로 인해서 인생의 모든 문제가 오게 된 것입니다. Из-за этой основной коренной проблемы у человека появились все остальные проблемы. 삶에서 고통과 염려가 찾아오게 되었습니다. И человек живет в страданиях и в скорбях.
다툼과 불안도 찾아오게 되었습니다. К человеку приходят различные страхи, живет человек такой в спорах, в ссорах, 예, 그리고 결국은 죽음을 맞이하게 되었습니다. в конечном результате встречается со смертью. 근본 문제로 인해서 우상 숭배에 빠지게 된 것이고요. Из-за основной коренной проблемы человек впадает в идолопоклонство. 근본 문제로 인해서 정신의 문제와 육신의 문제에도 시달리게 되었고, Из-за основной коренной проблемы человек страдает из-за психических и физических проблем. 이 근본 문제로 인해서 죽음과 지옥의 문제 그리고 후대 문제까지 오게 되었습니다. Из-за коренной основной проблемы к человеку приходят такие страдания, как проблема загробной жизни и проблема потомков. 이를 보고 불신자 상태 6가지라고 합니다. А все это есть 6 состояний неверующего человека. 자, 이러한 문제에서 빠져나오려고 인간은 노력을 했습니다. Чтобы освободиться от такого состояния, человек прилагает старания, усилия. 고통과 불행의 문제에서 빠져나오려고 노력을 하게 된 것입니다. Человек прилагает все усилия, старания, чтобы освободиться от этих страданий. 행복을 찾기 위해서 그리고 하나님을 만나려고 노력들을 하게 되었습니다. Человек прилагает усилия для того, чтобы встретиться с Богом, чтобы обрести счастье. 사도행전 4장 12절에 다른 이로서는 구원을 받을 수 없나니 천하 사람 중에 구원 얻을 다른 이름을 주신 일이 없다 그랬습니다. Деяние 4.12 говорится, что нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. 종교를 통해 하나님을 만나려고 했으나 실패한 것입니다. Человек пытается встретиться с Богом через религию, но приходит к поражению. 종교의 대상은 존경받을 사람일 뿐이지 구원 얻을 이름이 아닌 것입니다. Объект религии– это объект уважения, но через религию невозможно получить спасение. 이사야 64장 6절에는 우리는 다 부정한 자 같아서 우리의 의는 다 더러운 옷과 같다 그랬어요. Исайя 64:6 говорится, что мы все стали нечистыми, и наша праведность как запачканная одежда. 선행을 통해서 근본 문제를 해결하려고 했으나 실패했습니다. Человек старается через добрые дела решить основную коренную проблему, но также приходит к поражению. 평생 동안 죄를 짓지 않고 살았어도 태어날 때부터 가지고 있는 원죄는 자범죄들보다 훨씬 큰 죄인 것입니다. Даже если человек живет на протяжении всей жизни и не совершает никакие грехи, этот человек рождается уже с первородным грехом, который намного больше, который намного страшнее, чем его личные грехи. 평생 동안 착한 일을 해도 원죄를 해결할 수 없습니다. Даже если человек будет жить и на протяжении всей жизни совершать только добрые дела, он не может таким образом решить проблему первородного греха. 선행은 구원의 길이 될 수 없는 것입니다. Другими словами, добрые дела не могут стать путем спасения. 골로새서 2장 8절에는 누가 철학과 헛된 속임수로 너희를 사로잡을까 주의하라 그랬어요. Колоссянам 2:8 говорится: остерегайтесь, чтобы не увлек вас никто баснями и философией и пустым обольщением. 철학은 사람의 전통과 세상의 초등학문을 따라가는 것이지 그리스도를 따라가는 것이 아니라 그랬습니다. Вот философия, говорится, что это предания человеческие, это стихии мира, но все это не ведет ко Христу. 철학을 통해서 모든 문제에서 빠져나오려고 했으나 실패했습니다. Человек пытается через философию встретиться с Богом, освободиться от коренной проблемы, но приходит к поражению. 신념이나 이념도 구원의 길이 될 수 없는 것입니다.
Различные идеологии, понятия, убеждения не могут стать путем спасения. 이렇게 인간은 수천 년 동안 하나님을 만나기 위한 노력을 했으나 한 번도 인간의 노력으로는 하나님을 만날 수가 없는 것입니다. Таким образом, сколько бы человек не старался прилагать усилий, чтобы встретиться с Богом, все эти старания, усилия бесполезны. 자, 근데 세 번째로 하나님의 해결책입니다. Третье– это Божье решение. 하나님만이 근본 문제와 모든 문제를 해결하실 수 있습니다. Только Бог может решить коренную проблему и остальные проблемы. 하나님만이 하나님을 떠난 문제, 죄 문제, 마귀의 자녀된 문제를 해결할 수 있는 것입니다. Человек отделился от Бога, стал чадом дьявола, находится во грехах. Эту проблему может решить только Бог. 하나님만이 근본 문제로 인한 불신자 6가지 상태에서 구원하실 수 있습니다. Только Бог может освободить человека от 6 состояний неверующих, в которых человек находится из-за коренной основной проблемы. 하나님께서 인간에게 단 한 가지의 해결책을 주셨습니다. Бог дал человеку только одно решение. 그것이 바로 그리스도입니다. Это Христос. 요한복음 3장 16절에 이렇게 말씀합니다. От Иоанна 3,16 говорится, 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». 하나님이 여러분을 사랑하셔서 구원의 길로 독생자를 주셨는데 그 독생자가 바로 예수 그리스도십니다. Бог так возлюбил вас, поэтому дал вам путь встречи с Богом, то есть Он отдал Своего Единородного Сына, Он отдал вам Христа. 로마서 5장 8절에 우리가 아직 죄인 되었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에게 대한 자기의 사랑을 확증하셨습니다. К Римлянам 5:8 Бог доказал к нам свою любовь тем, что отдал Своего Сына Единородного, когда мы были еще грешниками. 하나님이 우리를 사랑하셔서 우리에게 그리스도를 보내주셔서 우리의 죄를 대속하신 겁니다. Бог возлюбил нас, отправил нам Христа и искупил все наши грехи. 자, 고린도전서 15장 3절 4절에 보면 그리스도께서 성경대로 십자가에서 죽으시고 성경대로 다시 살아나셨습니다. 1 Коринфянам 15:3-4 говорится, что Христос умер по Писанию и воскрес по Писанию. 십자가에서 다 이루시고 다시 살아나셔서 성령으로 세상 끝날까지 함께 하시는 겁니다. На кресте Он все совершил, воскрес и Святым Духом сказал, что пребудет с нами во все дни до скончания века. 이 구원의 길 대신 그리스도를 어떻게 할 때 구원받게 될까요? Христос есть путь спасения, но что мы должны сделать, чтобы получить спасение? 어떻게 할 때 그리스도로 인해서 근본 문제와 불신자 상태에서 벗어날 수 있을까요? Как через Христа мы можем освободиться от коренной проблемы? Как мы можем выйти из состояния неверующего человека? 그리스도를 믿고 영접하는 것입니다. Достаточно поверить во Христа и принять Его в свое сердце. 그리스도를 영접할 때 하나님의 자녀가 됩니다. Когда мы примем Иисуса в свое сердце, станем Божьими чадами. 그리스도를 영접할 때 근본 문제가 해결됩니다. Когда мы примем Иисуса Христа, решится коренная проблема. 그리스도를 영접할 때 인생의 모든 문제에서 해방되는 것입니다. Когда мы примем Христа, тогда восстановятся все проблемы нашей жизни. 요한복음 1장 12절에 보면 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 От Иоанна 1:12, а тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 예수 그리스도를 영접함으로 하나님의 자녀가 되는 것입니다.
Через принятие Иисуса Христа в свое сердце мы становимся Божьими чадами. 로마서 10장 10절에는 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라. К Римлянам 10:10 говорится, что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. 예수님을 그리스도로 믿고 나의 주인으로 나의 구원자로 영접함으로 완전한 구원을 받게 되는 것입니다. Поэтому, когда мы поверим в Иисуса как во Христа, поверим в Него как в своего хозяина и спасителя, тогда мы обретем спасение. 잠언 27장 1절에는 너는 내일 일을 자랑하지 말라. 하루 동안 무슨 일이 일어날는지 내가 알 수 없음이니라. Притчи 27:1 говорится, что не хвались завтрашним днем. 나중에 믿는다는 분들에게 나중이 아니라 지금 예수님을 구주로 영접해서 구원받아야 된다고 말해야 될 것입니다. Потому что не знаешь, что родит тот день. И поэтому те люди, которые говорят, что потом поверят, не надо так думать, что потом это возможно, потому что спасение нужно получить сейчас. 우리는 미래를 알 수 없으나 오늘도 그리스도를 언약으로 붙잡고 나의 주인으로 붙잡으시기 바랍니다. Мы не знаем, что будет в будущем, поэтому сегодня нам нужно взяться за завет Христа. Сегодня нам нужно взяться за Него как за хозяина, поверить в Него. 이처럼 하나님이 주신 유일한 해답 그리스도가 바로 구원의 길인 것입니다. Единственный ответ, который Бог дал нам, это Христос, который является путем спасения. 자, 마지막으로 오늘 말씀과 관련해서 여러분이 또 전도자로서 기억해야 할 성경 구절 네 구절이 있습니다. И в заключение, так как вы благовестники, так как вы прошли сегодняшний первый урок, есть 4 библейских местописания, которые вы должны запомнить. 자, 첫 번째가 요한일서 5장 12절입니다. Первый стих это 1 Иоанна 5:12. 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 하나님의 아들이 없는 자에게는 생명이 없느니라. Имеющий Сына Божьего имеет жизнь, не имеющий Сына Божьего не имеет жизни. 여러분 안에 예수 생명이 있음을 항상 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы всегда помнили о том, что внутри вас есть жизнь Иисуса. 자, 두 번째 성경 구절은 로마서 8장 2절입니다. Второе местописание это к Римлянам 8:2. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였음이라. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. 여러분은 그리스도로 인해서 죄의 권세로부터 해방받은 자임을 항상 아시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы всегда помнили о том, что благодаря Иисусу вы освободились от власти греха. 자, 세 번째는 요한복음 14장 16절입니다. Третье местописание это от Иоанна 14:16. 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 너희에게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하시리니. И я умолю Отца и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. 자, 여러분 안에서 성령께서 영원히 함께 하십니다. Святой Дух пребудет с вами вовек. 성령은 보혜사입니다. Святой Дух это утешитель. 그래서 여러분을 영원토록 보호하시고 영원토록 은혜 주시며 영원토록 인도하시는 겁니다. Это означает, что вовеки Он будет защищать вас, давать вам благодать и вести вас. 자, 네 번째 성경 구절은 고린도전서 3장 16절입니다. Четвертое местописание это 1 Коринфянам 3:16. 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 계시는 것을 알지 못하느냐? Разве вы не знаете, что вы храм Божий и Дух Божий живет внутри вас? 여러분은 성령이 내주하시는 하나님의 성전입니다. Вы Божий храм, в котором пребывает Святой Дух.
우리가 예배 드리려고 모이는 교회도 교회지만 여러분 한 사람 한 사람도 교회인 것입니다. Место, на котором мы собираемся для того, чтобы преподнести богослужение, это церковь, но и также каждый из вас является Божьей церковью. 하나님은 교회를 향해서 자기의 피로 사신 교회라 그랬어요. А что говорится в Библии про церковь? Говорится, что Бог купил церковь своей кровью. 여러분의 인생도 그리스도의 피값으로 사신 교회이기 때문에 하나님께 가장 소중한 존재라는 사실을 기억하시기 바랍니다. Вы являетесь церковью, которая куплена кровью Христа, и поэтому вы являетесь самыми ценными людьми. Я желаю, чтобы вы всегда помнили об этом. 자, 이렇게 첫 번째 시간 우리는 구원의 길에 관해서 같이 말씀 나눴습니다. А в первой лекции мы говорили о пути спасения. 이 말씀이 여러분의 것으로 잘 정리가 돼서 여러분을 만나는 많은 사람들에게 구원의 길을 말해줄 수 있는 모든 전도자가 되시기를 바랍니다. А я желаю, чтобы вы могли упорядочить это послание внутри себя как свое, и чтобы вы могли возвещать о пути спасения всем людям, с которыми вы встречаетесь. 자, 기도하고 첫 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и закончим первую лекцию. 하나님 아버지, 우리에게 정확한 복음을 알게 하셔서 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что дал нам познать точную благую весть. 이 복음으로 많은 사람을 구원하며 살리는 목회자가 되게 하시며 중직자가 되게 하여 주옵소서. Благослови нас, чтобы мы были пасторами, лидерами простых верующих, которые будут этой благой вестью спасать многих других людей. 그래서 하나님의 마음에 맞는 사람, 또 하나님의 뜻을 이루는 사람 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы мы были по сердцу Богу, чтобы мы были теми, которые будут исполнять Божью волю. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 네. 두 번째 시간 제목은 천국 호적 등본 열람입니다. Тема второй лекции– это изучение родословия Небесного Царства. 이 강 말씀은 구원에 대한 말씀입니다. Вторая лекция– это слово о спасении. 구원의 의미와 방법을 알고 구원의 확신을 갖는 말씀을 붙잡기 바랍니다. Мы с вами должны знать значение слова принятия, метод спасения. Также нам нужно обрести уверенность в спасении. 자, 첫 번째로 구원이란 무엇일까요? Первое, что такое спасение? 구원이란 과거 문제, 또 현재 문제, 미래 문제가 해결된 것입니다. Спасение– это решение проблем прошлого, настоящего и будущего. 여러분이 구원받았다는 것은 나의 과거와 현재와 미래 문제가 해결받았다 그 뜻입니다. Вы получили спасение. Это означает, что получили решение вашего прошлого, настоящего и будущего. 과거 문제가 해결됐다는 말은 죄에서 해방되었다는 것입니다. А что значит решение проблем прошлого? Это означает, что вы освободились от греха. 로마서 3장 24절에 보니까 그리스도 예수 안에 있는 속량으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자가 되었다 그랬어요. К Римлянам 3:24 говорится, получая оправдание даром по благодати Его искуплением во Христе Иисусе. 그리스도의 속량으로 죄로부터 의롭게 되었습니다. Вы оправданы искуплением во Христе Иисусе. 출애굽기 20장 6절에는 나를 사랑하고 내 계명을 지키는 자에게는 천대까지 은혜를 베푸느니라. Исход 26 говорится, «И творящий милость до 1000 родов, любящим меня и соблюдающим заповеди мои». 구원받기 전에 우리들은 3, 4대까지 저주를 받을 자들이었지만 구원받은 이후로
천대까지 하나님의 은혜 받는 존재가 되었습니다. До того, как мы получили спасение, наши потомки до третьего, четвертого поколения были обречены на проклятие. Но после того, как мы получили спасение, то говорится, что до тысячного рода Бог будет благословлять, давать милость. 이제 우리가 살면서 실수하고 죄를 지을 수 있어도 하나님께 자백하면 요한일서 1장 9절 말씀처럼 하나님은 우리를 깨끗하게 하신다 그랬어요. А в этой жизни живя, конечно, мы можем согрешить, совершить какую-то ошибку, но в 1 Иоанна 1:9 говорится, что если мы исповедуем свои ошибки, свои грехи перед Богом, то Он очистит нас от всякой неправды. 현재 문제 해결은 뭐냐면 현재 사탄의 권세에서 해방되고 사단의 권세를 이기는 것입니다. А решение проблем настоящего– это освобождение от власти сатаны, это победа сатаны, над сатаной. 골로새서 1장 13절에 보니까 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 그의 사랑의 아들의 나라로 옮기셨으니 Колоссянам 1:13, избавившего нас от власти тьмы и ведшего в царство возлюбленного Сына Своего. 구원받은 여러분은 흑암의 권세에서 건짐을 받아서 그리스도의 나라 안에 있게 되었습니다. А те, кто получил спасение, освободились от силы тьмы и вошли в царство возлюбленного Божьего Сына. 이는 사탄의 권세에서 빠져나오게 된 것입니다. Освободились уже от власти сатаны. 예수님은 누가복음 10장 19절에 이렇게 말씀하셨어요. Иисус сказал от Луки 10:19, 내가 너희에게 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권능을 주었으니 너희를 해칠 자가 결코 없으리라. «Се даю вам власть наступать на змей, скорпионов и на всю силу вражью, и ничто не повредит вам». 사탄의 권세에서 빠져나온 것뿐만 아니라 하나님은 우리에게 예수 이름으로 사탄의 권세를 꺾을 권세를 주셨습니다. Мы не только освободились от власти сатаны, но Иисус дал нам власть сокрушать сатану. 예수 이름의 권세를 사용할 때 흑암 권세는 떠나가고 여러분을 해칠 자가 결코 없을 것입니다. Поэтому, когда мы будем использовать, применять власть имени Иисуса, тогда мы будем сокрушать сатану, и тогда ничто не повредит нам. 자, 미래 문제 해결이란 뭐냐면 지옥 권세에서 해방된 것입니다. А что значит решение проблем будущего? Это означает, что мы уже освободились от власти ада. 그 뜻은 미래에도 하나님은 끝까지 지켜주시고 죽음 이후에 천국까지 가게 되는 것입니다. Это что означает? Что Бог до конца жизни будет вести нас. И также говорится о том, что Он будет вести нас даже в небесном царстве. 로마서 8장 39절에 보니까 어떤 피조물이라도 우리를 하나님의 사랑에서 끊을 수 없다 그랬어요. К Римлянам 8:39 говорится, что никакая тварь не может нас отделить, отлучить от любви Божией во Христе Иисусе. 하나님은 여러분이 천국 가는 그날까지 결코 버리거나 포기하지 않고 흑암 권세로부터 완벽하게 지켜주실 것입니다. До того дня, когда мы пойдем в Царство Небесное, Бог будет вести нас, Он не оставит нас и не отступит от нас. И также Он дает нам власть сокрушать силы тьмы. 에베소서 2장 6절에는 또 함께 일으키사 그리스도 예수 안에서 함께 하늘에 앉히시니 К Ефесянам 2:6 говорится, что Он посадит нас на престоле вместе со Христом. 허물과 죄로 죽은 우리였지만 그리스도로 인해서 산자가 되었고 이제는 그리스도와 함께 하늘에 앉게 되었습니다. Несмотря на то, что мы были мертвыми по преступлениям, грехам нашим, говорится, что Бог воскресил нас с Ним и посадил на небесах во Христе Иисусе. 지옥 권세에서 해방돼서 영원한 천국 백성이 되었고 이제 죽으면 천국에 가게 된 것입니다.
То есть Он дал нам власть сокрушать силы ада. Он сделал нас народом Божьего Царства, и также Он будет вести нас даже до Небесного Царства. 이처럼 구원이란 과거 문제, 현재 문제, 미래 문제가 해결되는 거예요. Спасение– это решение проблем прошлого, настоящего и будущего. 구원이란 죄의 권세, 또 사탄의 권세, 지옥 권세로부터 해방받는 것입니다. Что такое спасение? Спасение– это освобождение от греха, от сатаны и власти ада. 자, 그러면 크게 두 번째로 이렇게 구원 받으려면 어떻게 해야 될까요? Второе, чтобы получить спасение, что мы должны сделать? 바로 예수님을 그리스도로 믿고 영접하는 것이 구원받는 길입니다. Когда мы верим в Иисуса и принимаем Его в свое сердце, это есть путь спасения. 에베소서 2장 8절에 너희는 그 은혜에 의하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 이것은 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. К Ефесянам 2:8 говорится: «Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар». 하나님의 은혜로 예수님이 그리스도 되심이 이해가 되고 믿어지게 된 것입니다. По Божьей благодати мы поняли, что Иисус есть Христос, и поверили в этот факт. 구원은 나의 노력으로 된 것이 아니고 하나님의 전적인 은혜로 된 선물입니다. Спасение мы получили не благодаря своим стараниям, но это полностью Божья благодать. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 От Иоанна 1:12: «А тем, принявшим, верующим в имя Его, да власть быть Божьими чадами». 예수님을 그리스도로 믿고 영접함으로써 우리는 구원받은 하나님 자녀가 된 것입니다. Благодаря тому, что мы поверили в то, что Иисус есть Христос, приняли Его в свое сердце, мы получили спасение. 자, 그래서 예수님을 영접하면 우리의 신분이 바뀌는데 하나님 자녀가 됩니다. Когда мы принимаем Иисуса в свое сердце, меняется наш статус, мы становимся Божьими чадами. 예수님을 영접하면 천국 시민권을 가지게 되고 우리의 이름이 하늘나라 생명책에 기록됩니다. Когда мы принимаем Иисуса, тогда мы получаем гражданство Небесного Царства, и тогда наши имена записываются в книге жизни на небесах. 빌립보서 3장 20절에 보면 우리의 시민권은 하늘에 있다 그랬어요. К Филиппийцам 3:20 говорится: «Наше жительство на небесах». 그래서 저와 여러분은 천국 시민권을 소유한 자가 되었습니다. Таким образом, мы с вами обладаем гражданством Небесного Царства. 예수 이름으로 역사가 일어나고 귀신이 꺾였다고 고백했던 제자들에게 예수님은 누가복음 10장 20절에 이렇게 말씀하셨어요. От Луки 10:20 Иисус сказал тем ученикам, которые видели, что именем Иисуса сокрушаются силы сатаны. 귀신들이 너희에게 항복하는 것으로 기뻐하지 말고 너희 이름이 하늘에 기록된 것으로 기뻐하라. Он сказал: «Не радуйтесь тому, что сокрушаются бесы, сатана, но радуйтесь тому, что имена ваши записаны в книге жизни на небесах». 저와 여러분의 이름은 하늘나라 생명책에 기록되어 있습니다. Наши с вами имена записаны в книге жизни на небесах. 그리고 그 생명책에 기록된 여러분의 이름은 영원히 지워지지 않을 것입니다. И ваши имена, которые записаны в книге жизни на небесах, не сотрутся с этой книги вовеки. 자, 그리고 하나님의 자녀가 되면 하나님의 성령이 우리 안에 거하셔서 영원히 함께 하십니다. А когда вы становитесь Божьим чадом, тогда Святой Дух пребывает внутри вас вовеки. 이것을 뭐라 그러냐면 성령 내주라고 합니다. Это есть пребывание Святого Духа внутри вас. 고린도전서 2장 12절에 이렇게 말씀합니다. 1 Коринфянам 2:12 говорится:
우리가 세상의 영을 받지 아니하고 오직 하나님으로부터 온 영을 받았으니 이는 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하려 하심이라. Но мы приняли не духа мира сего, а духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога. 자, 여러분들은 세상 임금, 세상 신인 마귀의 영을 받은 자가 아닙니다. Вы не те люди, которые приняли духа князя сего мира, Бога века сего. 여러분은 하나님으로부터 온 영인 성령이 내주하는 자가 되었습니다. Вы приняли духа от Бога. 하나님은 성령이 거하시는 여러분에게 은혜로 주신 것이 있는데 그게 뭐냐면 하나님 자녀의 신분과 권세입니다. Святой Дух пребывает внутри вас. И что Бог даровал вам? Это статус и власть Божьего чада. 이 자녀의 신분과 권세를 누리고 사용하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы наслаждались статусом и властью Божьего чада, и чтобы вы могли применять это в своей жизни. 그리고 고린도전서 3장 16절에 하나님의 성령이 거하는 여러분은 하나님이 끝까지 책임지시는 하나님의 성전인 줄 믿습니다. 1 Коринфянам 3:16. Вы являетесь храмом Божьим, в котором пребывает Святой Дух, и поэтому Бог до конца будет нести ответственность за вашу жизнь. 자, 이제 구원받은 여러분이 이제 세 번째로 구원받은 여러분이 가져야 할 한 가지가 있습니다. Те люди, которые получили спасение, должны обрести одно. 바로 구원의 확신을 가져야 됩니다. Третье– это уверенность в спасении. 왜냐하면 구원의 확신이 없으면 흔들리고 무너지는 신앙이 됩니다. Почему? Потому что если у вас не будет уверенности в спасении, вы будете постоянно колебаться и падать. 그러나 여러분이 구원의 확신이 있으면 흔들리지 않고 무너지지 않게 됩니다. Но если у вас будет уверенность в спасении, вы никогда не будете колебаться и не будете падать. 자, 첫 번째로 여러분이 구원의 확신을 가지면 하나님이 나를 인도하신다는 확신이 생깁니다. Когда у вас будет уверенность в спасении, тогда первое, что у вас появится, это уверенность в том, что Бог ведет вас. 시편 48편 14절에 이런 말씀이 있어요. Псалтырь 47:15. 하나님은 영원히 우리 하나님이시니 그가 우리를 죽을 때까지 인도하시리로다. Ибо сей Бог есть Бог наш на веки и веки. Он будет вождем нашим до самой смерти. 하나님이 여러분을 죽을 때까지 인도하신다는 사실에 대해서 확신을 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели уверенность в том, что Бог будет вести вас до вашей смерти. 자, 두 번째로 여러분이 구원의 확신을 가지면 하나님은 나의 기도에 응답하신다는 확신이 생깁니다. Второе, когда у вас будет уверенность в спасении, второе, что появится, это уверенность в том, что Бог отвечает вам на ваши молитвы. 예수님께서 요한복음 14장 14절에 이렇게 말씀했어요. Иисус сказал от Иоанна 14:14. 내 이름으로 기도하면 내가 행하리라. Что попросите во имя Мое, я то сделаю. 하나님이 기도 응답하시는 두 가지 조건이 있습니다. Два условия, при которых Бог отвечает на ваши молитвы. 첫 번째는 하나님 자녀가 기도하면 응답받습니다. Первое условие, Бог отвечает на ваши молитвы, когда вы становитесь Божьим чадом. 두 번째는 예수 그리스도 이름으로 기도할 때 응답받는 것입니다. Второе условие, Бог отвечает на ваши молитвы, когда вы молитесь именем Иисуса Христа. 그래서 하나님의 자녀인 여러분이 예수 이름으로 기도할 때 하나님이 역사하신다는 사실에 대해서 확신을 가지시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы имели уверенность в том, что когда вы, будучи Божьими чадами, молитесь именем Иисуса Христа, тогда Бог производит свое действие. 자, 세 번째로 구원의 확신을 가지면 하나님이 나의 죄를 사하신다는 것에 대해서 확신 갖게 됩니다.
А третье, когда вы обретете уверенность в спасении, тогда у вас появится уверенность в том, что Бог прощает все ваши грехи. 로마서 8장 1절에 보니까 그리스도 예수 안에 있는 자에게는 결코 정죄함이 없다 그랬어요. К Римлянам 8:1 говорится, что нет ныне осуждения тем, которые живут во Иисусе Христе. 구원받은 여러분은 정죄받을 존재가 아닙니다. А вы получили спасение, вам нет никакого осуждения. 죄와 사망의 법에서 해방된 자라는 사실에 대해서 확신 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели уверенность в том, что вы уже освобождены от закона греха и смерти. 자, 마지막 네 번째로 여러분이 구원의 확신을 가지면 하나님이 나를 승리하게 하신다는 확신을 갖게 됩니다. И последнее, когда вы обретете уверенность в спасении, у вас появится уверенность в том, что Бог дарует вам победу во всем. 고린도전서 10장 13절에 이런 말씀이 있어요. 1 Коринфянам 10:13 говорится: 사람이 감당할 시험 밖에는 너희가 당한 것이 없나니 오직 하나님은 미쁘사 너희가 감당하지 못할 시험 당함을 허락하지 아니하시고 시험 당할 즈음에 또한 피할 길을 내사 너희로 능히 감당하게 하시느니라. Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение так, чтобы вы могли перенести. 우리가 살아가다 보면 시험 당할 일들이 찾아올 때가 있어요. А в нашей жизни бывают моменты, когда мы искушаемся. 그러나 여러분에게 시험이 찾아와도 하나님이 피할 길을 주셔서 능히 감당하고 또 넘어서게 하십니다. Но даже если вы сталкиваетесь с искушениями, Бог дает путь, как избежать эти искушения, дает вам облегчение в этих искушениях. 시험이 찾아오면 구원에 대한 확신을 가져야 됩니다. И поэтому, когда приходит искушение, надо иметь уверенность в спасении. 나는 구원받은 하나님의 자녀다. Я Божье чадо, которое получило спасение. 내 안에 예수 그리스도가 영원히 함께 하신다. Иисус Христос пребывает внутри меня вовеки. 나는 결코 멸망할 수 없는 하나님의 사람이다. Я Божий человек, который никогда не придет к поражению. 하나님은 여러분을 사탄의 공격에서 또 죄의 유혹에서 시험에서 승리하게 하실 것입니다. Бог непременно даст вам победу над сатаной, над грехами, над искушениями. 이처럼 구원의 확신을 갖고 살아가는 전도자들 되시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были благовестниками, которые имеют уверенность в спасении. 이렇게 구원에 대한 확신을 가지고 많은 사람들에게 구원의 길 되시는 그리스도를 증거하는 모든 전도자 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю вас, чтобы вы стали благовестниками, которые имеют уверенность в спасении и которые возвещают о пути спасения, то есть о Иисусе Христе всем людям. 예, 기도하고 두 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и закончим вторую лекцию. 하나님 아버지, 하나님의 은혜로 우리를 구원해 주심을 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что по своей благодати Ты дал нам спасение. 구원받은 것에 대해 감사하며 또 구원의 확신을 갖는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Помоги нам благодарить Тебя за спасение, помоги нам иметь уверенность в спасении. 많은 사람들에게 구원의 길 그리스도를 증거하는 그리스도의 대사가 모두 되게 하여 주옵소서. Помоги нам стать послами Христа, которые возвещают о Христе, то есть о пути спасения многим людям. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 자, 세 번째 시간 제목은 거듭남의 증거입니다. Тема третьей лекции — свидетельство рождения свыше. 자, 그럼 첫 번째로 거듭난다는 게 무엇일까요? Первое. Что такое рождение свыше? 요한복음 3장 3절에서 5절 보니까 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. От Иоанна 3:3-5 Иисус сказал:
물과 성령으로 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. Если не родиться от духа и воды, не может увидеть небесное царство. 자, 예수님을 그리스도로 또 구원자로 주로 믿을 때 거듭나게 됩니다. Когда мы верим в Иисуса как во Христа, Спасителя и Господа, тогда мы рождаемся свыше. 로마서 10장 9절과 10절에 보니까 이런 말씀이 있어요. К Римлянам 10, 9, 10. 내가 만일 내 입으로 예수를 주로 시인하며 하나님이 그를 죽은 자 가운데서 살리신 것을 마음에 믿으면 구원을 받으리라. 사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라. Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил его из мертвых, то спасешься, потому что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. 이렇게 예수님을 그리스도로 구원자로 나의 주로 믿고 영접할 때 구원받게 되는 것이 바로 거듭나는 것입니다. Поэтому, когда мы верим в то, что Иисус есть Христос, Спаситель и Господь, когда принимаем Его в свое сердце, тогда получаем спасение. Это означает, что мы рождаемся свыше. 요한복음 3장 16절에 하나님이 보내신 독생자 예수 그리스도를 믿음으로 멸망하지 않고 영생을 얻게 되었습니다. От Иоанна 3,16, когда мы верим в Божьего единородного Сына, тогда не погибаем, но обретаем жизнь вечную. 이렇게 예수님을 믿음으로 거듭나면 내적으로 변화되는 게 있습니다. А когда мы верим в Иисуса, когда мы рождаемся свыше, тогда происходит внутреннее изменение. 내 안에서 사탄의 권세는 영원히 떠나가요. От нас навеки отступает власть сатаны, 그리고 성령께서 영원히 내주하십니다. и Святой Дух вовеки начинает пребывать внутри нас. 아까도 말했지만 고린도전서 2장 12절에 우리가 세상의 영을 받지 않고 하나님으로부터 온 영을 받았다 그랬어요. 1 Коринфянам 2:12, до этого мы говорили, что мы приняли не духа мира сего, но мы приняли духа от Бога. 예수님을 믿음으로 우리 안에서 세상의 영은 영원히 떠나갔어요. Через веру в Иисуса дух мира вовеки отступил от нас. 그리고 하나님으로부터 온 영인 성령이 영원히 거하시게 된 것입니다. И дух, который получили от Бога, то есть Святой Дух, пребывает внутри нас вовеки. 고린도전서 3장 16절에 나온 것처럼 하나님의 성령이 거하시는 하나님의 성전이 된 것입니다. 1 Коринфянам 3:16 мы стали Божьим храмом, в котором Святой Дух пребывает вовеки. 자, 이렇게 예수님을 믿고 성령이 내주함으로 여러분은 하나님의 자녀가 됐어요. Когда мы поверили в Иисуса, когда Святой Дух вошел в нас и начал пребывать внутри нас, мы получили спасение. 요한복음 1장 12절에 예수님을 영접함으로 하나님 자녀의 권세를 갖게 된 것입니다. От Иоанна 1:12, благодаря тому, что мы приняли Иисуса в свое сердце, мы стали Божьими чадами. Нам дана власть называться Божьими чадами. 하나님의 자녀가 된 여러분은 로마서 8장 39절 말씀처럼 하나님의 사랑에서 그 누구도 끊을 수 없는 존재가 된 것입니다. К Римлянам 8:39 говорится, что никто и ничто не может отлучить, отделить Божие чадо от любви Божией в Иисусе Христе. 그러므로 거듭난다는 게 무엇이냐면요. Что же такое рождение свыше? 예수 그리스도를 믿음으로 성령이 내주하시는 하나님 자녀가 된 것입니다. Это когда мы становимся Божьими чадами, в которых Святой Дух пребывает внутри. 자, 그럼 크게 두 번째로 이렇게 거듭나면 어떠한 결과가 찾아올까요? Второе, что же происходит в результате рождения свыше? 자, 새로운 응답 5가지를 받게 됩니다. Тогда мы получаем 5 новых ответов. 바로 여러분에게 이 새로운 응답 5가지가 있어요. У вас уже есть эти 5 новых ответов. 첫 번째는 새로운 생명을 갖게 됩니다. Первое, вы уже обрели новую жизнь.
요한복음 14장 16절에 보혜사 성령께서 우리 안에 거하셔서 영원히 함께 하십니다. А Иоанна 14:16. Святой Дух Утешитель пребудет с вами вовек. 고린도후서 5장 17절에 그리스도 안에서 새로운 피조물이 되었고 이전 것은 지나가고 새 것이 되었습니다. 2 Коринфянам 5:17 говорится, что вы во Христе стали новыми творениями. Древнее прошло, теперь все новое. 이렇게 예수 그리스도의 생명을 갖게 된 것은 영원히 변치 않는 새로운 생명인 것입니다. Таким образом, когда в вас вошла жизнь Иисуса, тогда вы обрели новую жизнь, которая никогда не изменится. 자, 두 번째로 새로운 마음을 갖게 됩니다. А второе, вы обрели новое сердце. 에스겔 11장 19절에 이런 말씀이 있어요. Иезекииль 11:19. 내가 그들에게 한 마음을 주고 그 속에 새 영을 주며 그 몸에서 돌 같은 마음을 제거하고 살처럼 부드러운 마음을 주어 И дам им сердце единое, и дух новый вложу в них, и возьму из плоти их сердце каменное, и дам им сердце плотяное. 예수님을 믿음으로 여러분의 마음이 바뀌었어요. Когда вы верите в Иисуса, тогда меняется ваше сердце. 돌 같은 마음이 사라지고 살처럼 부드러운 마음을 여러분이 갖게 된 것입니다. И тогда уже вы не имеете сердце каменное, но обретаете сердце плотяное. 예수님 믿기 전에는 복음의 말씀을 돌 같은 마음으로 거부했었는데 이제는 부드러운 마음으로 그 말씀을 받아들이는 자가 된 것입니다. До веры в Иисуса с каменным сердцем вы отрекались от благой вести, но сейчас вы обрели сердце плотяное, обрели новое сердце. 자, 세 번째로 여러분은 새로운 부모를 갖게 됐습니다. Третье, вы обрели новых родителей. 로마서 8장 15절에 로마서 8장 15절에 이렇게 말씀합니다. К Римлянам 8:15 говорится: 너희는 다시 무서워하는 종의 영을 받지 아니하고 양자의 영을 받았으므로 우리가 아빠 아버지라고 부르짖느니라. потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем Авва, Отче. 하나님이 여러분의 아버지가 됐습니다. Бог стал вашим отцом. 구원받기 전에는 마귀가 우리의 아비였어요. До того, как вы получили спасение, вашим отцом был дьявол. 그러나 구원받은 이후로 마귀는 우리의 대적이 되었습니다. Но после того, как вы получили спасение, дьявол стал вашим противником. 이제 오직 하나님이 우리의 아버지가 된 것입니다. И только Бог является вашим отцом. 자, 네 번째로 새로운 형제를 갖게 됩니다. Четвертое, у вас появились новые братья и сестры. 고린도전서 16장 20절에 모든 형제도 너희에게 무난하니 그랬어요. 1 Коринфянам 16:20 говорится: приветствуют вас все братья. 구원받은 성도들은 서로 주 안에서 형제가 된 것입니다. Все спасенные в Господе являются братьями и сестрами. 왜냐하면 아버지가 같기 때문입니다. Почему? Потому что Отец единый. 하나님이 우리 아버지가 되시기 때문입니다. Потому что Бог является нашим отцом. 자, 저와 여기 계신 여러분들, 우리 나라는 다르고 언어는 다르지만 아버지가 같습니다. У меня с вами сейчас разные языки, мы живем в разных странах, но наш Отец единый. 그래서 우리도 바로 주 안에서 형제인 것입니다. Наш Отец один, и поэтому в Господе мы с вами братья и сестры. 자, 다섯 번째는 새로운 호적을 갖게 됩니다. И пятое, у вас появляется новое родословие. 여러분의 호적은 천국이 되었습니다. Ваше родословие – это небесное царство. 빌립보서 3장 20절에 우리의 시민권은 하늘에 있다 그랬어요.
К Филиппийцам 3:20 говорится, наше жительство на небесах. 여러분은 천국 시민권을 가진 것입니다. У вас есть гражданство Небесного Царства. 그래서 저와 여러분에게는 두 개의 시민권이 있어요. У нас с вами есть два гражданства. 한 개는 한 100년 정도 쓸 수 있는 여러분 나라 시민권. Первое гражданство– это гражданство, которым вы можете пользоваться, ну, примерно на протяжении 100 лет. Это гражданство в стране, в которой вы живете. 근데 두 번째가 더 중요한데 영원히 쓸 수 있는 천국 시민권이 여러분의 것입니다. А второе– это еще важнее, то, что вы имеете гражданство Небесного Царства, которое вечное. 자, 누가복음 10장 20절에는 우리의 이름이 하늘나라 생명책에 기록되어 있습니다. От Луки 10:20 говорится, что наши имена записаны в книге жизни на небесах. 여러분의 이름이 하늘나라 생명책에 기록되어 있는데 아무도 지울 수 없습니다. Ваше имя записано в книге жизни на небесах, и ваше имя никто не может убрать, стереть с этой книги. 자, 이처럼 구원받음으로 인해서 거듭남으로 인해서 다섯 가지 새로운 생명, 그리고 새로운 마음, 새로운 부모, 새로운 형제, 새로운 호적, 이 다섯 가지의 응답을 받은 것입니다. Так как мы с вами получили спасение, так как мы с вами родились свыше, мы обрели 5 ответов. Это новая жизнь, новое сердце, новых родителей обрели, новых братьев и сестер, и также новое родословие. 자, 세 번째로 거듭남의 증거입니다. Третье– свидетельство рождения свыше. 여러분이 거듭난 사실을 성경이 증거하는데 그 내용이 요한일서 5장에 잘 나와 있습니다. Библия свидетельствует о том, что вы рождены свыше. Об этом говорится в 1 Иоанна в 5 главе. 요한일서 5장 1절에 보니까 예수님이 그리스도이심을 믿는 자마다 하나님께로부터 난 자라 그랬어요. 1 Иоанна 5:1 говорится, что всякий верующий, что Иисус есть Христос, от Бога рожден. 거듭난 첫 번째 증거가 뭐냐? 예수가 그리스도시구나. 이게 믿어지는 거예요. Свидетельство рождения свыше, первое– это вера в то, что Иисус есть Христос. 예수님이 나에게 하나님을 만나는 길이 되셨구나. 이게 믿어집니다. Это вера в то, что Иисус есть путь встречи с Богом. 예수님이 나를 죄와 저주에서 해방해 주신 것이 믿어지게 됩니다. Это вера в то, что Иисус освободил меня от греха и проклятия. 예수님이 나에게 사탄을 이기는 권세를 주셨다는 것이 믿어지는 것입니다. Это вера в то, что Иисус дал власть над сатаной, власть, чтобы победить сатану. 예수님이 십자가에서 다 이루시고 지금 나와 함께 한다는 사실이 믿어지는 것입니다. Это вера в то, что Иисус на кресте все совершил и сейчас пребывает вместе со мной. 우리가 살다가 힘든 일이 찾아올 때에 십자가에서 다 이루신 예수님이 지금 나와 함께 한다는 사실이 믿어지니까 그 힘든 것을 넘어서게 되더라고요. А когда приходят к нам трудности, тогда мы верим, что Иисус Христос на кресте уже все совершил, и тогда мы можем превзойти эти трудности. 이렇게 예수님이 나의 그리스도 되신다는 게 믿어지는 게 하나님이 우리에게 주신 최고의 은혜인 줄 믿습니다. Я верю в то, что когда мы верим в то, что Иисус есть Христос, то это есть наивысшая благодать. 요한일서 5장 2절과 3절에 이런 말씀이 있어요. 1 Иоанна 5, 2, 3. 우리가 하나님을 사랑하고 그의 계명들을 지킬 때에 이로써 우리가 하나님의 자녀를 사랑하는 줄 아느니라. 하나님을 사랑하는 것은 이것이니 우리가 그의 계명을 지키는 것이라. 그의 계명은 무거운 것이 아니로다. Что мы любим детей Божьих, узнаем из того, когда любим Бога и соблюдаем заповеди Его, ибо это есть любовь к Богу, чтобы мы соблюдали заповеди Его, и заповеди Его не тяжкие. 거듭난 두 번째 증거가 뭐냐면 하나님을 사랑하는 마음이 생기게 됩니다.
Второе свидетельство рождения свыше– это любовь к Богу, 하나님의 말씀을 지키게 됩니다. и это соблюдение Божьего Слова. 방금 읽은 말씀 보니까 하나님을 사랑하는 것이란 하나님의 말씀을 지키는 것이다 그랬어요. Вот мы с вами сейчас слово прочитали, здесь говорится, когда любим Бога и соблюдаем заповеди Его. 여러분이 하나님의 말씀을 따라가야 되겠구나. 이런 마음이 들고 하나님의 말씀을 따라가는 것 자체가 거듭난 증거이며 하나님을 사랑하는 것입니다. А когда вы принимаете решение, что вы будете следовать за Божьим Словом, то это уже свидетельствует о том, что вы рождены свыше. 그래서 여러분들 세상을 따라가지 말고 하나님의 말씀을 따라가시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы не следовали за миром, но чтобы вы следовали только за Божьим Словом. 하나님의 말씀을 지키는 것은 수고하고 무거운 짐이 아니라 우리를 쉬게 하는 참된 안식이며 능력이 되는 겁니다. Поэтому, когда вы соблюдаете Божье Слово, то есть храните Слово в своем сердце, это не труд и не обременение, но когда вы соблюдаете, сохраняете Божье Слово в своем сердце, тогда вы испытываете истинный мир и покой. 또 요한 1서 5장 4절에 이렇게 말씀합니다. 1 Иоанна 5:4. 하나님께 난 자마다 세상을 이기느니라. 세상을 이기는 승리는 우리의 믿음이니라. Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир, и сия есть победа, победившая мир, вера наша. 거듭난 세 번째 증거가 뭐냐면 믿음이 생깁니다. Третье свидетельство рождения свыше– это появление веры. 그 믿음은 세상을 이길 수 있게 합니다. Это вера, которая победила мир. 예수님께서 십자가에 잡히시기 전 마지막 전날 밤에 하신 말씀이 요한복음 16장 33절이에요. Что говорил Иисус с момента, когда его начали распинать на кресте и до конца? Это от Иоанна 16:33. 담대하라 내가 세상을 이기었노라. Он сказал, что будьте тверды, мужественны, я победил и мир. 그래서 우리가 예수님을 믿는 믿음을 가지면 그 믿음으로 세상을 이기게 되는 것입니다. Поэтому, когда мы имеем веру, которая побеждает мир, тогда мы побеждаем этот мир. 예, 요한일서 5장 12절에는 이런 말씀이 있습니다. 1 Иоанна 5:12. 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 하나님의 아들이 없는 자에게는 생명이 없느니라. Имеющий Сына Божия имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. 자, 거듭난 네 번째 증거는 내 안에 예수 생명이 있구나. 이 구원의 확신을 갖는 것입니다. Четвертое свидетельство рождения свыше– это уверенность спасения. То есть это тогда, когда мы имеем уверенность в том, что в нас пребывает жизнь Иисуса. 세월이 많이 지나거나 환경이 막 바뀌어도 여러분 안에 예수 생명이 계시다는 사실은 변하지 않는다는 사실 믿으시기 바랍니다. Поэтому даже если пройдет много времени, даже если изменятся обстоятельства, я желаю, чтобы вы имели уверенность в том, что жизнь Иисуса, которая внутри вас, никогда не изменится. 자, 마지막 다섯 번째가 요한일서 5장 14절과 15절입니다. И последнее, пятое свидетельство рождения свыше– это 1 Иоанна 5, 14, 15. 그를 향하여 우리가 가진 바 담대함이 이것이니 그의 뜻대로 무엇을 구하면 들으심이라. 우리가 무엇이든지 구하는 바를 들으시는 줄 안즉 우리가 그에게 구한 그것을 얻은 줄을 또한 아느니라. И вот какое дерзновение мы имеем к Нему, что когда просим чего по воле Его, Он слушает нас. А когда мы знаем, что Он слушает нас во всем, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от Него. 자, 거듭난 다섯 번째 증거가 뭐냐면 하나님의 뜻을 알게 되고 하나님의 뜻대로 기도하게 됩니다. Пятое свидетельство рождения свыше заключается в том, что мы начинаем молиться по Божьей воле и начинаем получать ответы.
예전에는 내 마음대로 기도하고 내 뜻대로 기도했으나 이제는 하나님의 뜻대로 기도하는 자가 됩니다. До этого мы молились по своей воле, по своим желаниям, но теперь мы молимся по Божьей воле. 하나님의 뜻대로 기도하면 하나님은 우리 기도를 들으시고 응답하시는 겁니다. А когда мы молимся по Божьей воле, тогда Бог слышит наши молитвы и отвечает на наши молитвы. 이렇게 요한일서 5장 말씀이 우리가 거듭난 증거에 대한 말씀이에요. 1 Иоанна, 5 глава– это слово, которое свидетельствует о нашем рождении свыше. 이번 주에 여러분 시간 있을 때 요한일서 5장을 한번 읽어보면서 아, 나는 구원받은 하나님의 자녀구나 확신을 다시 한번 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы на этой неделе, когда у вас будет время, вы прочитали 5 главу 1 Иоанна, чтобы вы обрели уверенность в том, что вы спасенное Божье чадо. 이렇게 예수님을 믿고 거듭난 저와 여러분은 이제 이 거듭난 증거를 누리며 많은 사람에게 이 복음을 증거하는 전도자가 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, веря в Иисуса, чтобы вы могли наслаждаться тем, что вы рождены свыше, чтобы вы могли возвещать об этом многим другим людям. 예, 기도하고 마치겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 우리에게 거듭난 은혜를 주심을 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что дал нам благодать рождения свыше. 그리고 이제는 새로운 생명을 갖고 또 새로운 마음을 갖게 하심을 감사드립니다. Благодарим Тебя за то, что мы обрели новую жизнь, новое сердце. 하나님의 말씀을 통해 거듭난 증거를 가지고 이제는 많은 사람들에게 이 복음을 증거하는 전도자들 되게 하여 주옵소서. Помоги нам взяться за свидетельство рождения свыше через Божье Слово, через Библию. Помоги нам возвещать об этом многим людям. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь. 자, 네 번째 시간은 당신은 고통을 어떻게 해결하는가? Тема 4 лекции. Как ты разрешаешь проблему страданий? 우리의 삶이 좋은 일만 있으면 좋은데 삶에서 고통이 올 때가 있습니다. Конечно, было бы неплохо, чтобы в нашей жизни происходили только хорошие события, но в нашей жизни бывает время, когда приходят страдания. 오늘 마지막 시간은 고통의 이유와 해답에 대해서 말씀을 같이 나누겠습니다. В заключительной лекции на сегодняшний день будем говорить о причине страданий и о решении этих страданий. 자, 첫 번째로 삶의 고통이 오는 이유가 무엇일까요? Первое, почему приходят страдания в нашу жизнь? 성경 말씀에는 이것에 대해서 세 가지로 말씀합니다. Библия говорит об этом в 3 местах. 첫 번째로 하나님을 떠났기 때문에 삶의 고통이 오는 것입니다. Первая причина страдания– это отделение от Бога. 에베소서 2장 1절에 보니까 너희의 허물과 죄로 죽었던 너희라 그랬어요. К Ефесянам 2:1 говорится: «Вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим». 하나님을 떠난 인간은 영이 죽은 자입니다. У человека, который отделился от Бога, дух мертвый. 이때부터 고통이 시작된 것입니다. Вот именно с этого момента начались страдания. 자, 두 번째는 죄에 빠진 죄의 종이 되었기 때문에 삶의 고통이 오는 것입니다. Вторая причина страданий– то, что человек является рабом греха. 로마서 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Римлянам 3:23 говорится, что все согрешили и лишены славы Божией. 하나님을 떠난 인간은 평생 죄 속에서 살 수밖에 없었고 그로 인해서 삶의 고통은 계속되는 것입니다. Человек, который отделился от Бога, живет в грехах и поэтому обречен жить в страданиях. 자, 세 번째로 마귀에게 눌렸기 때문에 삶의 고통이 오는 것입니다.
И третья причина страдания– это то, что человек находится под управлением дьявола, то есть им обладает дьявол. 사도행전 10장 38절에 보니까 예수님이 마귀에게 눌린 자들을 고치셨다 그랬어요. Деяние 10:38 говорится, что Иисус исцелял всех обладаемых дьяволом. 이처럼 하나님을 떠나 죄 가운데 빠진 자는 마귀에게 눌린 자가 되는 것입니다. Все люди, которые отделились от Бога, которые являются рабами греха, находятся под управлением дьявола. 그래서 삶의 고통은 근본 문제인 하나님 떠남, 또 죄, 마귀에게 눌린 것으로 인해서 오는 것이에요. Таким образом, все страдания к человеку приходят из-за коренной проблемы человека. Это из-за того, что человек отделился от Бога, из-за того, что находится в грехах и из-за того, что находится под управлением дьявола. 이렇게 근본 문제로 인해서 영적 문제가 오게 됐습니다. Из-за коренной проблемы к человеку приходит духовная проблема. 이는 하나님이 아닌 우상을 섬기며 영적으로 무너지는 거예요. Это означает, что человек поклоняется не Богу, а идолам, и поэтому духовно разрушается. 근본 문제로 인해서 정신 문제와 육신 문제가 오게 됐습니다. Из-за коренной проблемы к человеку приходит психическая проблема и проблема плоти. 영적 문제로 인해서 마음과 생각과 육신까지 병들게 되는 것입니다. Из-за духовной проблемы заболевает дух, душа, плоть человека. 또 근본 문제로 인해서 죽음도 찾아오게 되었고 후대 문제까지 오게 됐습니다. Из-за коренной проблемы приходит проблема смерти и также проблема потомков. 많은 사람들이 고통이 싫어서 막 자살하고 그러는데 죽으면 끝이라고 생각하는데 죽으면 끝이 아닙니다. Многие люди, значит, заканчивают жизнь самоубийством из-за того, что не хотят страдать, и они думают, что на этом все заканчивается, но после смерти ничего не заканчивается. 영원한 지옥으로 가게 되고 후대에게까지 이 영적인 문제가 대물림으로 오게 되는 것입니다. После смерти человек идет в вечный ад, и духовные проблемы по наследству передаются потомкам. 자, 그러면 두 번째로 이런 고통을 해결하려면 어떻게 하면 될까요? Второе, что надо сделать для того, чтобы решить эти страдания? 바로 예수 그리스도를 믿어야 됩니다. Первое, надо верить в Иисуса Христа. 예수 그리스도를 믿을 때 인생의 근본 문제가 해결됩니다. Когда мы верим в Иисуса Христа, тогда решается коренная проблема человека. 그리고 예수 그리스도를 믿을 때 이런 근본 문제로 인한 삶의 고통이 해결되는 것입니다. Также, когда мы верим в Иисуса Христа, тогда решаются все страдания, которые приходят к человеку из-за коренной проблемы. 요한복음 14장 6절에 예수께서 이르시되 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. От Иоанна 14:6 Иисус сказал: «Я есть путь, истинная жизнь, никто не приходит к Отцу, как только через Меня». 예수 그리스도를 믿을 때 하나님을 떠난 자가 하나님을 만나게 되는 것입니다. А когда человек начинает верить в Иисуса, тогда он, будучи в состоянии отделения от Бога, встречается с Богом. 베드로전서 3장 18절에 보니까 그리스도께서 단번에 죄를 위하여 죽으사 의인으로서 불의한 자를 대신하셨으니 이는 우리를 하나님 앞으로 인도하려 하심이라. 1 Петра 3:18. «Потому что и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, быв умерщвлен по плоти, но ожив духом». 예수 그리스도를 믿을 때 죄의 종이었던 자가 죄에서 해방되는 것입니다. А когда мы начинаем верить в Иисуса Христа, тогда мы освобождаемся от рабства греха. 요한 1서 3장 8절에 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. 1 Иоанна 3:8. «Для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола». 예수 그리스도를 믿을 때 마귀에게 눌렸던 자가 마귀의 권세에서 빠져나오게 되었습니다.
А когда мы верим в Иисуса Христа, тогда люди, которые обладают дьяволом, освобождаются от власти сатаны. 이처럼 예수 그리스도를 믿음으로써 하나님을 만나게 됐고 죄에서 해방되고 마귀의 권세에서 빠져나오는 것입니다. Ну, то есть освобождаются от дьявола, который над ними управляет. Таким образом, встречаются с Богом, освобождаются от греха, освобождаются от власти дьявола. 그때에 비로소 삶의 고통에서 해방되는 것입니다. И тогда освобождаются от всех страданий своей жизни. 자, 그러면 예수 그리스도를 어떻게 믿을 수 있을까요? А что надо сделать, чтобы поверить в Иисуса Христа? Как надо верить? 예수 그리스도를 영접할 때 하나님의 자녀가 되는 거예요. Когда человек принимает Иисуса Христа, тогда он становится Божьим чадом. 예수 그리스도를 영접하는 것이 바로 예수 그리스도를 믿는 것입니다. А принятие Иисуса Христа– это есть вера в Иисуса Христа. 요한복음 8장 32절에 보니까 진리가 너희를 자유하게 하리라. А от Иоанна 8:32 говорится, что познайте истину, истина сделает вас свободными. 진리 대신 예수 그리스도께서 여러분을 죄와 지옥과 사탄의 권세에서 자유하게 하시는 겁니다. А Иисус Христос есть истина, и Он освобождает от греха, от проклятий, дает свободу. 그래서 예수 그리스도를 영접하고 하나님 자녀가 될 때 삶의 고통으로부터 해방되는 거예요. Поэтому, когда мы принимаем Иисуса Христа, когда становимся Божьими чадами, тогда мы освобождаемся от страданий всей своей жизни. 이제 저와 여러분 안에는 예수 그리스도가 계십니다. А внутри нас с вами пребывает Христос. 우리가 삶 속에서 삶의 고통을 이기는 길은 한 가지 있습니다. А есть только один путь, как мы можем преодолеть все страдания своей жизни. 내 안에 계신 그리스도가 나의 손님이 아니라 나의 주인 되셔야 됩니다. А Христос, который пребывает внутри нас, не должен быть гостем, но Он должен стать хозяином. 그리스도가 나의 손님일 때는 나는 나를 위해 살아갔으나 그리스도가 나의 주인 되시면 이제는 그리스도를 위하여 살아가게 되는 것입니다. Когда Христос является гостем в моей жизни, тогда я живу ради себя. А когда Христос является хозяином, тогда я уже живу ради Христа. 갈라디아 2장 20절에 이렇게 말씀합니다. Галатам 2:20. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 그런즉 이제는 내가 사는 것이 아니요 오직 내 안에 그리스도께서 사시는 것이라. 이제 내가 육체 가운데 사는 것은 나를 사랑하사 나를 위하여 자기 자신을 버리신 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이라. Галатам 2:19-20. «Я сораспялся Христу, и уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу веру в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня». 그리스도가 주인 되셔서 이제는 나를 위해 살지 말고 그리스도를 위하여 살아가는 전도자가 되시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы Христос стал вашим хозяином, чтобы вы были благовестниками, которые живут не ради себя, но которые живут ради Христа. 자, 그러면 마지막 세 번째로 그리스도가 주인 되시는 방법이 무엇일까요? И последнее, третье, как нужно сделать Христа своим хозяином? В чем заключается метод? 우리 많은 성도들이 이 질문을 했어요. Многие верующие задают такой вопрос. 그리스도가 나의 주인 되어야 된다는 것은 많이 들었는데 어떻게 해야 됩니까? Спрашивают, слышали, что нужно сделать Христа своим хозяином, но что надо сделать, чтобы Христос стал хозяином? 그리스도가 나의 주인 되는 방법이 무엇입니까? Спрашивают о методе, как сделать Христа своим хозяином. 그리스도가 주인 되시는 방법에 대해서 베드로전서 5장 7절에서 10절에 나와 있습니다. Об этом говорится в 1 Петра 5:10. 자, 베드로전서 5장 7절에 이렇게 말씀합니다. 1 Петра 5:7.
너희 염려를 다 주께 맡기라. 이는 그가 너희를 돌보심이라. Все заботы ваши возложите на него, ибо он печется о вас. 염려를 주께 맡기는 기도해야 됩니다. 그러면 주께서 돌봐주실 겁니다. Молитесь за то, чтобы возложить все свои заботы на Господа, и тогда говорится, что Он возьмет опеку над вами. 살다 보면 염려, 걱정할 만한 일이 찾아오잖아요. В жизни приходят какие-то переживания, заботы. 염려를 내가 붙잡는 거는 내 안에 계신 그리스도가 손님이고 내가 주인 되는 거예요. Когда мы переживаем за эти заботы, когда мы держимся за эти переживания, это означает, что Христос в нас как гость, а мы являемся хозяевами. 그러나 염려를 주께 맡기는 것은 내 안에 계신 그리스도가 나의 주인 되시는 겁니다. Но когда мы все свои заботы возлагаем на Господа, это означает, что Господь внутри нас является нашим хозяином. 그래서 염려를 기도로 바꾸시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы все свои заботы, переживания вы превратили в молитву. 염려하는 거는 내가 주인, 기도로 바꾸면 그리스도가 주인. Если вы заботитесь о чем-то, это значит, что вы являетесь хозяином. А когда вы возлагаете свои заботы на Господа, это значит, что ваш хозяин Христос. 그래서 염려를 기도로 바꾸는 것이 그리스도가 주인 되는 첫 번째 방법입니다. И поэтому превратите все свои заботы в молитвы, возложите все на Господа, сделайте Христа своим хозяином. Это есть первый метод. 베드로전서 5장 8절 9절에 이렇게 말씀합니다. 1 Петра 5, 8, 9. 근신하라 깨어라 너희 대적마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삼킬 자를 찾나니 너희는 믿음을 굳건하게 하여 그를 대적하라. 이는 세상에 있는 너희 형제들도 동일한 고난을 당하는 줄 알미라. Трезвитесь и бодрствуйте, потому что противник ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Противостойте ему твердой верой, зная, что такие же страдания случаются и с братьями вашими в мире. 여러분이 하나님의 말씀을 붙잡을 때 우리의 믿음이 굳건하게 됩니다. Когда вы возьметесь за слово, тогда вы сможете противостоять твердой верой. 그리고 말씀을 붙잡는 것이 마귀를 대적하는 길입니다. А когда вы держитесь за Божье Слово, тогда вы можете противостоять дьяволу. 예수님도 공생애를 시작하실 때 40일간 금식 기도했거든요. А когда Иисус начал вести свое служение на этой земле, Он также на протяжении 40 дней молился с постом. 그때 마귀가 나타나서 예수님께 자꾸 기도를 방해했습니다. И тогда к нему явился дьявол и начал мешать его молитве. 그때 예수님은 마귀를 말씀으로 물리치셨어요. И тогда Иисус изгнал дьявола словом. 에베소서 6장 17절에도 구원의 투구와 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가져라. Также к Ефесянам 6:17 говорится, возьмите меч духовный, который есть Слово Божие. 여러분이 하나님의 말씀을 붙잡는 것은 마귀를 물리치는 성령의 검입니다. А когда вы держитесь за Божье Слово, тогда вы противостоите дьяволу, а Слово – это есть меч. 그래서 하나님의 말씀을 붙잡는 것이 그리스도가 주인 되는 두 번째 방법인 겁니다. Это меч духовный, поэтому когда вы держитесь за Слово Божие, тогда вы превращаете Христа в своего хозяина. Это есть второй метод. 그래서 그리스도가 내 삶의 주인 되는 방법이 두 가지예요. Есть два метода, как вы можете сделать Христа своим хозяином. 첫 번째는 염려를 기도로 바꿔라. Первое, надо превратить все свои заботы в молитвы. 그리고 두 번째는 하나님이 주신 말씀을 붙잡아라. А второе, надо взяться за Божье Слово. 이렇게 그리스도가 여러분의 삶의 주인 되면 삶의 고통이 왔을 때 이걸 통해 여러분이 어떻게 되는지
베드로전서 5장 10절에 나와 있습니다. Поэтому, когда вы сделаете Христа своим хозяином, когда вы будете молиться и когда вы будете решать все страдания, то что произойдет? 1 Петра 5:10 говорится об этом. 모든 은혜의 하나님 곧 그리스도 안에서 너희를 부르사 자기의 영원한 영광에 들어가게 하시니가 잠깐 고난당한 너희를 친히 온전하게 하시고 굳건하게 하시며 강하게 하시며 터를 견고하게 하시리라. Боже всякой благодати, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам по кратковременном страдании вашим, да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми. 자, 삶의 고난이 왔을 때 그리스도가 여러분의 주인 되면 그 고난은 잠깐 지나가는 것이 되고요. А когда появятся страдания в вашей жизни, когда вы превратите Христа в своего хозяина, тогда эти страдания будут кратковременными. 여러분은 어떻게 되냐면 온전하게 되고 굳건하게 되고 강하게 되고 털을 견고하게 되는 겁니다. И тогда что произойдет? Говорится, что Господь совершит вас, утвердит, укрепит, соделает непоколебимыми. 쉽게 말해서 복음으로 각인되고 뿌리 내리고 체질되는 것입니다. Проще говоря, тогда благая весть запечатлеется в вас, укоренится и станет вашей сущностью. 복음으로 치유되고 복음으로 성화가 되어가는 겁니다. И тогда вы будете исцеляться благой вестью и освещаться. 털을 견고하게 하신단 말이 뭐냐? 복음으로 큰 응답 받을 큰 그릇이 준비된다는 거예요. Говорится, что Бог вас утвердит и укрепит. Это означает, что у вас будет приготовлен большой сосуд. 이처럼 삶의 고통이 여러분에게 응답의 길이 되도록 그리스도가 주인 되시기 바랍니다. И для того, чтобы страдания превратились в такие ответы, я желаю, чтобы Христос стал хозяином вашей жизни. 그리고 그 구체적인 방법 베드로전서 5장 7절에서 10절에 나온 것처럼 염려를 기도로 바꾸고 하나님이 주시는 말씀을 붙잡으면 이렇게 응답이 오는 것입니다. А метод, как сделать Христа своим хозяином, это превратить все свои заботы в молитвы и также взяться за Божье Слово. И тогда Бог будет вас утверждать и укреплять. 자, 오늘 강의는 이걸로 마치지만 그 숙제가 하나 있어요. На сегодня лекция закончится на этом, но для вас есть одно домашнее задание. 예, 숙제 검사는 안 하지만 여러분이 이제 오늘 한번 하면 좋겠는데 고민이 있거나 걱정이 있거나 문제가 있다면 베드로전서 5장 7절에서 10절을 읽고 이 두 가지 미션 붙잡는 것입니다. Я дам вам домашнее задание, конечно, я не буду его проверять, но желаю, чтобы вы могли выполнить. Проверьте, есть ли у вас какие-то заботы или переживания, и желаю, чтобы вы могли в такое время читать 1 Петра 5, 7, 10. Вот даю вам две такие миссии. 예, 베드로전서 5장 7절에서 10절을 읽고 첫 번째 미션은 염려를 기도로 바꾸고 두 번째 미션 하나님의 말씀을 붙잡으시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы могли прочитать 1 Петра 5, 7, 10, и если у вас есть какие-то заботы, волнения, чтобы вы могли все это превратить в молитву, и чтобы вы могли взяться за Божье Слово. Вот вам эти две миссии даны. 자, 숙제하신 분들에게 하나님의 말씀이 성취될 줄 믿습니다. Я верю, что Бог исполнит свое слово в жизни тех людей, которые выполнят это домашнее задание. 예, 기도하고 오늘 마치겠습니다. Помолимся и закончим. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 예수 그리스도로 인하여 구원받은 하나님 자녀 되게 하심을 감사드립니다. Благодарим Тебя за то, что через Иисуса Христа Ты даровал нам спасение. 이제 우리가 살아가는 동안 날마다 예수님이 나의 주인 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы в своей жизни каждый день мы делали Христа своим хозяином. 특히 삶의 고통이 찾아올 때
예수님이 주인 되셔서 고통이 응답의 길이 되게 하여 주옵소서. И особенно, Господь, в страданиях, пусть Христос будет нашим хозяином, чтобы все эти страдания превратились в ответы. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь.